Здравствуйте, уважаемая аудитория. Здравствуйте, Мурат Рина. Здравствуйте, Айсулу. Я приветствую всех, кто нас слушает, и сразу, пользуясь случаем, хочу вас поздравить с женским днем. И всех женщин, кто нас смотрит, всех я искренне поздравляю. Желаю всего самого наилучшего. Будьте счастливы, будьте здоровы. И одну вещь важную я хотел бы тут сказать, что у нас в нашем мире, на Земле, должен быть самый основной праздник, он должен быть посвящен человеку. Потому что человек – это все-таки самое важное существо на планете. Правда? А человек – это женщина и мужчина. Значит, получается, что должно быть два основных праздника. И первый из них, он должен быть посвящен женщине, а второй праздник – мужчине. И вот это было бы правильно, если бы вот именно вот эти два праздника, они были бы основные, посвящены человеку, то есть женщине и мужчине, потому что в этом был бы тоже глубокий смысл, чтобы женщины всегда помнили, какую роль они играют в жизни, и не только в жизни в таком бытовом смысле, но и в жизни планеты. Потому что все взаимосвязано. Энергия Земли, она связана с энергией людей, которые ее населяют, да, эту планету. Все это вместе должно быть в гармонии, по идее. Поэтому женщина, роль женщины в этом случае особая, потому что женщины обладают особой энергией, которая гораздо более, может быть, скажем, миролюбивая, может быть, более Созидательная. Да, более созидательная, в отличие от мужской энергии. Поэтому я на первое место все-таки ставлю женскую энергию, а на второе место мужскую. Поэтому вот первый основной праздник, он был посвящен женщинам, чтобы женщины тоже всегда помнили свою роль, особую миссию, которую они несут на этой земле. А с другой стороны, это вот тоже мужчины должны помнить и осознанно относиться к роли женщины. Вот так мне кажется, что было бы вот это гораздо более логично, а не то, что в наше время очень много праздников, очень много. Я не против всяких праздников, связанных и с религией, и не с религией, с какими-то национальные праздники, традиции и так далее. Но все-таки во всем этом все равно всегда самый главный остается человек, правильно? А праздников, посвященных человеку, нету. Потому что вот этот, например, 8 марта, женский день, он же был создан не как посвящение женщине. Он когда-то был создан как в борьбе за справедливость, за права женщин. Ну да. Он же с этого, то есть это как бы такая, этот праздник родился в борьбе за права женщин. Вот. А вообще не должно быть этой борьбы. Потому что изначально на Земле живут и мужчина, и женщина, да, и не должно быть борьбы. Мы вместе, мужчина и женщина дополняют друг друга, они не могут жить без друг друга, поэтому тут не может быть борьбы. И я считаю, что вот это тоже неправильно, что вот 8 марта это как бы плод борьбы.
То есть праздник родился как плод борьбы. Это, ну, тоже нехорошо. Должно быть просто вот праздник, посвященный женщине, и Ну, праздник, посвященный мужчине. И все, и без всякой борьбы. А вот именно как существам, которые играют главную роль на планете Земля. То есть, спасибо большое. да, главнее нас на этой Земле нету, и мы тоже ответственны за Землю, за цивилизацию, за всем, что происходит на планете Земля. Вот, поэтому, мне кажется, вот именно вот в таком, может быть, где-то тоже философском смысле должно быть вот такое отношение. Как главным праздником на Земле это вот праздник, посвященный человеку, то есть женщине и мужчине. Вот, а теперь мы можем, так сказать, продолжить нашу беседу. Я вот в прошлый раз рассказывал о космических законах, о мироздании, и как, Айсулу, вы переварили всю эту информацию, освоили, Да, представили. в принципе, это те истины, которые витают в воздухе. Вы просто их озвучили. Америку как бы не открыли, оно есть. Просто взяли, озвучили, и все легло в схему. Да, но я думаю, все-таки не всем была известна эта информация, хотя бы то, что, например, о том, что вот наш мир, в котором мы живем, он имеет 8 измерений, да? Ведь, Ну да. да, ведь многие все-таки не очень это понимают. А то, что все это родилось благодаря первичным космическим законам, ну, об этом тоже вообще мало кто знает. Поэтому я в прошлый раз так в общем обрисовал ситуацию, особенно не усложняя, в такой наиболее простой способ. Объяснил, как это все выглядит, хотя и подчеркнул, что на самом деле все гораздо сложнее. И, к примеру, вот я сравнивал музыкальную систему с космической, да, что Да. музыкальная система, она непосредственно была создана на взор космическому укладу вообще. Поэтому я всегда говорил, что музыкальную систему создал не человек, потому что человек третьего измерения не мог знать космических законов. То есть нам космические законы, мы можем познать их только в таком приближенном смысле. И поэтому, тем более, что музыкальная система была создана, ну, она создавалась постепенно, где-то в 16-17 веке. Она уже так более-менее была оформлена. Угу. Вот. Но в это время, ну, люди, конечно, понимали, что существуют какие-то космические законы, но все-таки эти знания были тайные, они были закрыты. Угу. И вот сейчас, благодаря интернету, многое открывается, многое то, что было закрыто, становится явным, да, и постепенно многие знания становятся доступными. И вот эта система музыкальная, то, что она создана как космическая, я вот приводил этот пример, то, что вот есть 7 нот, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, это 7 нот, гамма, и она всегда заканчивается опять на до. Угу. И в этом случае вот эта последняя до, она является также первой нотой в последующей октаве. То есть вот эти 8 нот – это одна октава, начинается следующая октава.
следующие 8 нот, да? Да. И вот, что интересно, что наша Вселенная, она тоже не заканчивается на этих 8 измерениях, о которых я в прошлый раз говорил. Есть Мир еще гораздо, да, следующий? мир гораздо сложнее. И в этом смысле опять можно провести аналогию с музыкальной системой. Вот, например, если взять клавиатуру фортепиано от первой до последней ноты, Мгм. то получится там 7 октав. Да. Так вот, наша Вселенная, она тоже складывается из 7 октав. То есть наша октава, в которой мы живем, наш мир, это первая октава, потом есть вторая, третья, и так 7 октав. То есть, Первая октава – это наш мир, реальный. да, это наш мир. Кроме этого, еще есть вот 6 других. То есть в сумме 7 октав. То есть столько же, сколько клавиатура. И тоже вот что интересно, вот почему 7 октав в музыкальном инструменте, да, вообще музыка, почему имеет 7 октав? Потому что первую и последнюю ноту, и все, что внутри находится, мы все эти ноты воспринимаем как музыкальные. То есть это для нас еще звучит как музыкальные звуки. А вот все, что, скажем, ниже, самой нижней ноты и выше, это уже наше ухо не воспринимает как музыкальные, это ультразвуки. Мгм. Поэтому вот только 7 октав человеческое ухо воспринимает как музыкальные звуки. И это опять нас наталкивает на то, что, видите, человек создан так, что мы воспринимаем 7 октав. То есть мы изначально, Бог нас создал таким образом, что наше ухо воспринимает вот именно 7 октав как музыкальные звуки. Хотя вот, например, известно, что вот дельфины, например, они общаются ультразвуками. Мгм. То есть у них слуховой аппарат совершенно по-другому настроен, понимаете? А человеческое ухо, видите, вот на эти 7 октав. А эти 7 октав, они соответствуют 7 октавам Вселенной. Поэтому, видите, все не так просто. Ага. Если дальше пойти, то я могу сказать, что каждое измерение, оно имеет под собой октаву, то есть под октаву. Мгм. То есть каждое измерение имеет еще под октаву. Вот эта подоктава имеет под октаву. Таким образом, мир, он как бы вот есть 7 основных октав, да, он так вверх развивается, а с Мгм. другой стороны вширь, под октавы. Чуть-чуть объясните, да, что там за подоктавы? Ну вот, например, мы сейчас находимся в третьем измерении и уже говорили о том, что Земля постепенно переходит в четвертое измерение. Земля как планета. Это говорит о том, что Земля совершила полный цикл развития в третьем измерении. Это говорит о том, что, например, третье измерение, оно имеет разные уровни. И мы достигли последнего уровня, и теперь Земля переходит в четвертое измерение. То есть, если взять одно измерение отдельно, то оно имеет тоже разные уровни. Поэтому есть тоже уровни под октавы, есть под октавы. То есть когда только, например, какая-то планета из второго измерения переходит в третье,
оно, соответственно, находится на начальном этапе третьего измерения. А между начальным этапом третьего измерения и последним этапом это Переход. большая дорога. То есть это, как бы можно сказать, чтобы представить, первобытный человек и вот цивилизация сегодняшнего дня. Понимаете? Примерно сколько будет наш переход времени заменять в человеческом ритме? Ну, вообще, теоретически, 75 тысяч лет. Переход? Нет. Переход из одного уровня в другой. То есть вот мы находимся в третьем измерении, и из начальной стадии на более следующий это вот где-то 75 тысяч лет. На более высокий уровень, но по-прежнему мы в третьем измерении находимся. То есть внутри этого идет развитие, да, в третьем измерении, оно вот где-то циклы 75 тысяч лет. Поэтому каждый цикл заканчивается уборкой урожая. То есть есть меньшие циклы, там по 25 тысяч лет, когда тоже идет уборка урожая такая временная, там небольшое число. А вот основной цикл, когда заканчивается 75 тысяч лет, тогда идет уборка урожая тотальная, то есть все зачищается. И вот сейчас как раз заканчивается цикл 75 тысяч лет, и как бы земля будет полностью зачищена. То есть будет тотальная уборка урожая, все будет зачищено. И я так понимаю, вы спросили переход уже из третьего измерения в четвертое, да? Из третьего в четвертое, да. Да. А вот переход из третьего в четвертое измерение, он будет длиться, ну, где-то 1,5 поколения. Угу. То есть человеческой жизни, да? Полтора поколения человеческой жизни. Максимум 2 поколения. Ага. По космическим меркам это 1 миг, этот переход. В нашем земном понятии, это тоже не очень долго, достаточно быстро произойдет, да, в общем, 1,5 поколения. Причем это же будет происходить вот именно постепенно в течение 1,5 поколения. То есть вот этот переход, он уже начался, уже сейчас, в настоящее время, молодые люди рождаются, которые уже приспособлены жить в четвертом измерении. Поэтому мы тоже видим, если вот посмотреть по сторонам, по разным странам, рождается очень много талантливой молодежи. Это вот представители четвертого поколения. А вы говорили, четвертое измерение будет под каким знаком проходить? То есть четвертого измерения, да, представители четвертого измерения. Вот. А четвертое измерение, оно как измерение характеризуется тем, что это измерение любви. То есть там культивируется прежде всего любовь. В третьем измерении, в нашем, я повторю, это самосознание или самоосознание, то есть мы должны осознать себя, это главное, то в четвертом измерении это любовь. Четвертое измерение, давайте вот сначала рассмотрим вот этот переход, который будет длиться, как я сказал, 1,5 поколения наших жизней. Этот переход, как всякий переход, он будет связан со многими сложностями. И как пример я хочу привести развал Советского Союза. Те, кто нас сейчас слушает, кто пережил этот развал, естественно, все вспоминают это как страшный сон.
когда в начале 90-х Советский Союз перестал свое существование иметь, получилось так, что законы, которые были в Советском Союзе, перестали существовать, а новые еще не были созданы. Да? И вот началась анархия полная. Закон джунглей. Кто самый сильный, тот и прав. И люди, которые жили в 90-е, они помнят, было страшно. Вообще люди потеряли ориентир, непонятно вообще, кому верить. Власть, она вообще как-то утратила хоть минимальное доверие, потому что она вообще не выполняла свои функции, но, в общем-то, и не могла выполнять, потому что, как я сказал, старые законы не действовали, а новые еще не были созданы. И, естественно, в этой ситуации власть, у нее просто не было тоже инструментов, чтобы контролировать все. Да, тогда был финал, да? Да, но время было тяжелое и нелегкое, да? Ну, как страшный сон. Вот, а сейчас представьте себе, не какая-то страна перестройку делает, да, а целая планета. Да, поэтому можно сказать, перестройка в планетарном масштабе. Поэтому на всей планете происходят турбуленции. И если взять мировые какие-то законы, они тоже перестали действовать. Вот когда-то все-таки как-никак, но Организация Объединенных Наций, она все-таки какую-то роль играла, и ее решения были обязательны для всех стран, то сейчас Организация Объединенных Наций превратилась просто в какой-то там междусобойчик, где они там что-то, какие-то решения выносят, о чем-то говорят, но вообще-то их особенно никто и не слушает. Да, вот поэтому международное право больше никто не соблюдает. Каждая страна действует в собственных интересах и часто вообще не смотрят на интересы других стран. Ну и опять-таки получается, кто сильнее, тот и прав, да, опять закон джунглей. И вот это все обычно происходит в переходный период, когда... Очень сильные законы третьего измерения. Да, и вот поэтому вот сейчас мы как раз в это время находимся. Есть, по-моему, даже китайская пословица такая, что не дай бог жить в эпоху перемен. А помните, вы говорили, что в четвертом измерении будет уже поляризация, то есть отдельно будут хорошие, отдельно плохие. Четвертое измерение будет и у них, и у нас. У нас такое, у нас хороших. Совершенно верно, только не надо говорить хорошие и плохие. Ладно, минус и плюс. Да, да, в понимании Бога нету хорошее и плохое. Есть... Положительно можно говорить? Да, есть негативное, есть положительное, но в понимании Бога и то, оно нужно. Да. Ну, то есть это как левая рука и правая. Нельзя же сказать, что левая рука плохая, а правая хорошая, правильно? Обе руки нужны. Ну, вот так же для создателя это просто инструменты. Вот эта поляризация, это инструменты, я как-то рассказывал, почему была создана эта поляризация. Ведь когда-то не было этой поляризации. Эту поляризацию ввел Создатель. То есть это Бог придумал. То есть он понял, что без поляризации жизнь очень долго развивается, очень медленно. А когда вот он ввел эту поляризацию, сразу динамика появилась. Тут же вот это противовесы, да, все очень оживилось и начало быстро развиваться. Поэтому вот эта поляризация, она была создана Создателем,
И он Ага. он это воспринимает как инструмент, который нужен нам. Ну То есть да. он нам помогает, да. Поэтому тут он это не рассматривает как что-то хорошее, а это плохое, да. Для него просто это вот одна поляризация это негативная, другая позитивная, но вместе они служат добру, потому что, да, вот сейчас к вашему вопросу подходим. До третьего измерения поляризация находится вместе. Вот как на Земле, да? Положительное, негативное вместе. И тут вы совершенно верно помните, начиная с четвертого измерения идет деление. Отдельно четвертое измерение как положительная поляризация, отдельно негативная. Но с Положительные другой... входят в любовь, отрицательные не Ну, у любовь. них... Нет, у них тоже любовь. Да? Да. Тоже любовь. Только в положительном. Любовь, помните, я говорил, ко всему, к Нет, в окружающим. положительном смысле я Это понимаю, что такое. положительная поляризация, да, ко всему любовь. Да. А в А вот негативной поляризации любовь к себе, любимому. понятно. Вот. Но тоже любовь, Ну да. понимаете? Вот. Но я когда-то говорил о том, что вот это деление негативное и позитивное, оно идет отдельно в четвертом измерении, в пятом и в шестом. На этом заканчивается деление. В седьмом опять Месяц? соединяется, да. Так. Потому что последний этап, это вот шестое измерение, это высший этап развития негативного и позитивного. То есть каждый из них достигает своего высшего развития. И в этот момент, например, негативные, поляризованные, они понимают, что чтобы перейти в седьмое измерение, то есть дальше развиваться, они должны отказаться от негативного. Потому что Как приходит, интересно. да, приходит понимание, что на самом деле вот не существует позитивного и негативного, есть одно целое бесконечное. Помните, я в прошлый раз говорил, все едино. И Ну да. вот это понимание приходит у негативных тоже в шестом измерении. Поэтому, когда они, там же тоже есть разные уровни, вот последний уровень шестого измерения, когда уже вот доходит, они начинают понимать, ага, значит, мы должны отказаться от своего негативного, потому что уже у них есть тоже вот это стремление дальше развиваться. Правильно? Они тоже о себе думают и хотят дальше развиваться. Но тут приходит понимание, что единственный путь дальше развиться – это отказаться от своей негативной поляризации. И в седьмом измерении происходит соединение, как единое. Поэтому в седьмом измерении мы встретимся с негативно поляризованными, как братья и сестры. Но уже там и не найдешь их негативно поляризованные, если, в принципе... Там уже не будет, но все-таки индивидуальность еще сохраняется. Индивидуальность еще не исчезает. Поэтому вот, например, это определенные личности. Я вот говорил в прошлый раз, например, Чингисхан. Он выбрал негативную поляризацию. Ну да. Да, и вот в настоящий момент он, по-моему, находится в пятом измерении негативной поляризации. Вот прям стопроцентное зло, да? Не зло, опять-таки. Ну да, 100% минус. Нет, он просто служит негативным силам, потому что он выбрал этот путь как наиболее приемлемый для собственного развития. И сейчас он выполняет определенную миссию,
которые помогают ему развиваться, да. Ну, он там является агентом, таким вербовщиком, можно сказать, если нашим языком. То есть, Там ну в вот, своем нет, он вербует в других, ну, например, он измерении. может, да, вот в нашем измерении он может вербовать негативно поляризованных людей. Это то, что вы называли странник, да? Нет, он не странник, он именно агент. Он, кстати, да, вот можем поговорить о странниках. Странники это немножко другое. Мгм. Странники это те души из высшего измерения, которые решили воплотиться в другом измерении. Например, душа с Низшим. какого-нибудь пятого измерения решила воплотиться в третьем измерении. Мгм. Вот. Чтобы, То есть они воплощаются в человеческом теле. для того, чтобы. И таких для того, чтобы выполнить какую-то миссию. И вот их называют странники. Странников очень много. Особенно в последнее время в связи с переходным периодом очень много странников появилось на Земле именно для того, чтобы помогать. Мгм. Вот эта уборка урожая сейчас происходит, да, чтобы как можно больше произошла уборка урожая, то есть четвертое измерение, чтобы люди перешли. И где-то, можно сказать, порядка 60 миллионов странников находится на нашей планете, даже больше. Сейчас. Да, А настоящие. И они помогают. Но, естественно, не всегда так было. ясно. Это вот именно сейчас такой период очень важный, поэтому очень много странников. А, скажем, когда-то, ну, их было мало, и редко они появлялись. И вот, например, я часто вспоминаю Иисуса. 2000 лет назад Иисус появился на земле, он был странником. То есть он пришел из четвертого измерения, причем из последней стадии четвертого измерения, то есть высокоразвитые Мгм. четвертые. Он появился на Земле как странник, потому что у него была огромная потребность помочь людям, и так как он представлял четвертое измерение, то для него самое главное была любовь. И все его Мгм. учение основывается именно, он всегда культивировал и преподносил любовь как самое главное. И все, что он учил, оно все равно основывалось на любви. Любовь к ближнему, любовь к природе, любовь к животным. Я даже как-то приводил такой пример, когда он шел со своими друзьями, гулял, вдруг на дороге, на тропинке перед ними лежит труп собаки. Мгм. Уже такой раскладывался этот труп. Все так отскочили от него, так неприятное такое впечатление. Один Иисус подошел к этому трупу собаки, поднял чашку этой собаки, голову, да, показал всем и сказал: посмотрите, какие прекрасные зубы были у этой собаки. Прекрасно Мгм. сохранили зубы. То есть он во всем видел красоту и ко всему относился с любовью. Да? Вот такой маленький пример. А Интересно. да, с другой стороны, проблема странников заключается в том, что многие странники не осознают, что они странники. То И есть вот это, в том измерении она забыла свой опыт и пришла сюда, допустим, в третье измерение, и может стать душой третьего измерения. Да? да, вот когда он воплощается в третьем измерении, странник, у него из памяти вычеркиваются все его знания. Вот.
с одной стороны. С другой стороны, у странников все-таки изначально энергетические каналы тоже более развиты. Они рождаются, и они все равно, у них какая-то связь сохраняется, да, с космической Да. энергией. Поэтому они все-таки гораздо более чувствительны к этим энергиям, они это чувствуют. Но как сознание их, они не понимают, что они странники. И только около 10% странников понимают, что они странники. То есть, если даже точно сказать, 8,5% странников осознают, что они странники. То есть большинство могут прожить как бы здесь всю жизнь, так не осознавши, что они странники. А как человек может это понять? Вот, например, у Иисуса это произошло случайно, в детстве. Он повздорил со своим другом и сильно разгневался. И в этот момент этот друг до него дотронулся, может быть, он его хотел толкнуть. В общем, а Иисус был сильно разгневан. И от этого прикосновения этот друг был смертельно ранен. Естественно, на Иисуса это произвело такое неизгладимое впечатление. Он не хотел ничего плохого делать. Да, он разгневался, но при этом у него и в мыслях не было причинить какую-то боль или страдание своему другу. Да? Он просто разгневался, но он даже не собирался и не драться с ним, тем более его как-то унижать. Просто в этот момент аффекта, может быть, это у него в течение какого-то мгновения вот этот гнев пришел, и в этот момент этот на него друг, не знаю, может быть, хотел толкнуть, что такое. И вот произошел этот несчастный случай, который открыл глаза Иисусу. То есть в этот момент Иисус, будучи еще как бы в детском возрасте, он понял, что обладает какой-то невероятной энергией, и ему надо быть очень осторожным с этой энергией. И тогда он понял, что ему надо научиться контролировать, а чтобы научиться контролировать, ему надо очень многое узнать. И вот с этого момента он начал осознанно уже учиться, начал искать какие-то книги философского порядка, не найдя достаточно, то есть прочитав все, что возможно было в округе, он потом пошел в путешествие. Когда ему было около 16 лет, он пошел в другие страны вот именно за знаниями искать. И вот в течение 12 лет он путешествовал, был в Персии, в Индии, на Тибетах, и везде он искал вот эти знания. В Индии он встретился с мудрецами, и мудрецы ему на многое открыли глаза. Также, например, будучи в Персии, он там посетил древнюю библиотеку, где познакомился с трудами Заратустры. И эти учения Заратустры на него тоже большое впечатление произвели. Также он изучал учения Будды. И в общей сложности он потом для себя суммировал. И все-таки вот это то, что он странник 4-го измерения, представитель измерения, которое характеризуется любовью, он все-таки понял, что самое главное, он должен донести вот эту любовь. Что люди должны понять, что самое главное – это любовь. Так что вот Иисус для себя четко уяснил, что самое главное, людям надо показать, что вот любовь, она больше, чем просто любовь между женщиной и мужчиной. Что любовь гораздо более сильная энергия и мощная. Что благодаря этой энергии можно все победить. И
его как бы апофеозом, его послания, то, что он хотел передать людям, это вот именно то, что благодаря любви можно преодолеть смерть. Поэтому он сам как бы вот подстроил вот это распятие. Он хотел этим показать людям, что вот меня сейчас убьют, а я опять перед вами предстану живым, потому что человек может преодолеть смерть. И Да. это все можно преодолеть благодаря любви. То есть любовь, она как тоже движущая сила, она дает человеку развитие. Если человек, вот вы знаете, когда человек развивается, он должен любить это, да? И быстрее всего, интенсивнее всего человек развивается тогда, когда он что-то любит. Если кто-то одарен музыкально, он должен любить музыку, да? Тогда из него получится музыкант. Если он не будет любить, но даже если он будет способный музыкально, но не любит музыку, ничего не получится. То же самое с математиком, с другим ученым. Правильно? Надо любить. Вот это и есть наша главная сила. Потом, если мужчине нравится женщина, опять-таки, главной силой это вот любовь. И она должна быть взаимная. Да, и тогда можно горы перевернуть. Да, любовь мужчины к женщине или взаимная любовь, она вообще Да. открывает дорогу к большой любви, Да, всеобъемлющей. и эта любовь, то есть она настолько, это сильная энергия взаимная рождается, что может преодолеть все препятствия. Да, любящего человека сразу видно. С толпы Да, выделить своей энергетикой, своим внешним видом. да, вот поэтому Иисус пришел проповедовать любовь. А в наше время такую же роль выполняет Димаш. И когда я его впервые услышал, это было лет 5 назад, я сразу написал несколько статей, где статья заканчивалась тем, что я написал такое, что вот Димаш, появление Димаша – это провозглашение наступления эпохи любви. Ух ты, как То есть, красиво. да, Димаш появился как провозгласить наступление эпохи любви. А в другой статье я написал о том, что Димаш – предвестник Золотого века. Угу. Потому что Золотой век, который вот сейчас, после переходного периода наступит, это вот как раз эпоха любви, это и есть Золотой век. И Димаш, он является предвестником этого Золотого века. И Димаш, он тоже странник. И он представитель четвертого измерения, явно это видно по нему во всем. И вот тоже четвертое измерение вот именно где-то с последней стадии. Потому что у меня такое ощущение, что у Димаша в жилах плывет не какая-то кровь, а это у него плывет в жилах любовь. Потому что любовь у него во всем. Когда он А выходит. его музыкальный диапазон помещается в 7 аккордов? Мне кажется, там где-то. Кстати, у него диапазон 7 октав. Да? Да, у него диапазон 7 октав, вот как космические, все связано с космическими законами, видите? И это тоже... Он когда берет высокую ноту, кажется, что-то совсем запредельное. Да, так что вот он тоже в этом плане уникальный певец. Но главное, вот его диапазон, конечно, фантастическое умение. Ну и потом, когда я его впервые услышал,
Ну, я-то сначала не знал, что он странник, да, я просто слушал, как увидел просто вот певец из Казахстана приехал покорять Москву. Вот такой заголовок я увидел. И это меня заинтересовало. Ну, певец из Казахстана. Там было так. Певец из Казахстана покорил Китай, а теперь приехал покорять Москву. Вот какой-то такой заголовок был. А я тогда вообще ничего не слышал о Димаше. Я подумал, ну, какой-то казахстанский певец, надо послушать. И я вот начал слушать, и потом постепенно, значит, все больше, больше, несколько раз его прослушал, и я не мог поверить. Ну, это было ненормально для меня. Но так не бывает. Понимаете? Я вижу молодой человек. Трансляция из Кремлевского дворца съездов. В Кремле, то есть это центр Москвы, Кремль. Самый центр, можно сказать, да? Причем надо представлять себе дворец съездов. Это огромный зал. Я когда-то там выступал, когда еще учился в Москве, поэтому я знаю, что это... Ну, просто это огромная какая-то вот... Когда сидишь на сцене, ты видишь перед собой огромный зал, ну, страшно становится даже выходить. И тут я вижу, вот молодой человек, ну, он первый раз выходит на эту сцену, вообще первый раз выступает в России, и сразу в Кремле. И сразу вот на такой большой сцене. И я вот всматриваюсь специально, и я не вижу ни тени какого-то страха, какого-то ну, волнения, что-то такое. Это ненормально. Вы знаете, когда молодой человек выходит на такую сцену, ну да, конечно, у него будет присутствовать тоже и радость, но все равно-то какое-то волнение должно быть. Ну, по идее, да. А у него вообще этого нету. Я вот специально вглядываюсь, там камера близко показывает уже его лицо. Никакого волнения. Он абсолютно спокоен, сосредоточен. И вот это его... Меня, как музыканта, я знаю, выходя на сцену, очень трудно сосредоточиться. То есть каждый артист, у него первые минуты идет борьба с самим собой, потому что очень трудно сосредоточиться. Да, вот это все, весь зал, вот эта энергия, которая идет из зала, она все рассредотачивает. И надо сильно как бы углубиться в себя, чтобы сосредоточиться. Да. А у него, я вижу, он так естественно сосредотачивается, как будто вот это, ну вот, он здесь 100 лет уже выступал в этом зале, он всех знает, это все его друзья, он абсолютно не волнуется, он чувствует себя комфортно. Вы поэтому поняли? Это же ненормально. Я подумал, ну да, я подумал, для нормального человека это ненормально. Вот. Я начал слушать вот эту песню, он пел «Любовь уставших лебедей». Ага. Я ее впервые тоже услышал, мне песня понравилась. Чем больше я слушал, тем больше мне начало нравиться. Я вслушаюсь, потом начинаю понимать, что, ну, это видно явно, что он очень много внес своего в эту песню, потому что ни один певец не сможет так петь. И это явно он сам это все придумал. Добавки вот эти всякие. И вот это все, ну, думаю, как-то невероятно. Потом я начал слушать другие записи, ну и понял, что, ну, для меня уже стало ясно, да, это не земной человек. Это было ясно уже через вот... Я где-то несколько часов подряд слушал, а не мог оторваться. Мне было ясно, что это не человек. Но то, что он из 4-го измерения, я понял уже чуть позже, когда начал анализировать более так детально, и я увидел во всем возможно. То есть меня вот это больше всего удивляло, то, что он не волнуется. Я посмотрел разные потом его выступления в разных странах. Он нигде не волнуется, как бы он везде
вот невероятное умение его сразу, вот этот контакт с залом, он очень легко сосредотачивается. Вот это тоже ненормально. И при этом у него вот это в каждой фразе, в каждой ноте любовь. То есть он с такой любовью поет, он все это делает с такой любовью. И, естественно, для меня стало понятно, что да, он, скорее всего, странник из 4-го измерения, потому что все явные признаки. И Ну, тут же вот буквально через несколько дней я написал статью, в которой я сравнил Димаша с Иисусом. Причем не для красивого словца, ну, что типа красиво звучит там. Нет, конечно, я это сделал сознательно, потому что я уже тогда понял, что они оба представители 4-го измерения и самого высшего его уровня, представители, которые... Под его выступлением всегда комменты, которые сравнивают его с пением ангела, там всякое такое. Я хотела, знаете, что спросить? Судя по той информации, которая к вам приходит и которой вы владеете, вы тоже странник. Вы с какого измерения? Я, скорее всего, из 5-го измерения. 5-е это у нас что? 5-е измерение характеризуется как свет. Свет? Да, причем белый свет. Потому что света бывают разные, да, бывают, например, если оранжевый свет, он больше характеризует как бы свет любви. А белый свет, он, прежде всего, это чистота. Чистота во всем, в мыслях, в душе, в чувствах. Вот, белый свет. И я помню, когда я вот рассказывал, я был в клинической смерти, и я вот оказался именно в белом свете. Кругом был только белый свет, и я чувствовал, что я вот дома нахожусь, да. Вот, и судя по той обстановке, в которой я оказался, где я чувствовал себя как дома, ну, это вот, по всей видимости, 5-е измерение, потому что это вот 5-е измерение – это свет. Например, если бы я был бы в 4-м измерении, то там, по всей видимости, вот именно была бы любовь, но цвет, скажем, окружение, оно было бы более такое, скажем, золотисто-оранжевый цвет имело бы. Ух ты. Да. А 6-е измерение – это, значит, мудрость. То есть там идет свет, любовь вместе соединяются и приводят к мудрости. А свет какой? Цвет? Цвет… нет, там… Не знаю, мне трудно сказать. По-моему, там специального такого цвета своего нету у 6-го измерения. Вот тут я боюсь ошибиться. Ну ладно. Я сейчас не буду говорить, потому что вообще, например, если взять наш канал энергетический, человеческий, да, то у нас 6-й канал, наш 6-й канал, в принципе, он где-то соответствует 6-му измерению. Да? И вот наш 6-й канал, он фиолетовый. Вот как вы сейчас одеты. Ой, вот это. На вас блузка сейчас вот такого фиолетового. Да. Да, фиолетовый, да. Вот. Кстати, на Земле больше всего странников именно 6-го измерения. Основное количество странников, ну, подавляющее большинство, может быть, не знаю, 70%, 75%, это вот представители 6-го измерения. Вот. Тут, кстати, возвращаясь к началу нашего разговора, я бы тут еще добавил такую вещь, что на самом деле мир, он не такой, естественно, простой, да, и в сегодняшней беседе я немножко
показал, что наша Вселенная, она имеет вот как 7 октав в высоту, это основные октавы, да, с другой стороны, он как бы в ширину тоже развивается, есть подоктавы, подоктавы, подоктавы и так далее. То есть невероятно наш мир огромен, отсюда, естественно, его понять человеку третьего измерения невозможно в силу нашей ограниченности, да? А мир, он настолько сложный, что мы для начала нам надо усвоить вот эти первые основные первичные законы, о которых я говорил в прошлый раз. Это вот свобода воли, любовь, свет. Да? Это вот главные первичные законы, которые надо усвоить и понять, что они играют, имеют огромное значение, потому что они пронизывают всю нашу Вселенную. Да? Вот. И тут я бы еще хотел сказать, тоже вот вопрос касается времени. Время, оно, в принципе, как прошлое, настоящее, будущее, оно существует в первых 6 измерениях. Начиная с 7-го измерения, время уже не существует. Там есть только настоящее. Нету смерти. Ну, в принципе, да, как таковой уже нету. Там есть только настоящее. Как интересно. Вот, поэтому время, оно существует только в этих 6 измерениях. При этом тоже надо понимать, что вот у нас сутки длятся 24 часа, но в других измерениях один день, он длится по-другому. Да, и вот, например, в 6-м измерении, по всей видимости, там один день равен, ну, где-то у нас 100 лет пройдет, а там один день закончился. Приблизительно так сказать. Тело есть? Что? Физическое тело остается? Да, я говорил о том, что 6-е измерение, оно материальное. Так же, как и 7-е. Оно материальное. А вот 8-е измерение, это уже нематериальное. Оно заканчивает нашу октаву, но при этом она уже является первой как бы нотой в следующей октаве. Да? Поэтому, то есть вот эта последняя 8-я нота, она как бы принадлежит еще и нашему миру, но уже и следующему. Но при этом оно уже нематериальное, потому что следующая октава нематериальная, то есть для нас недоступна. Если 6-е измерение это мудрость, 7-е что? 7-е подготовительное. Переход потому тоже, что, да? да, но это очень важное измерение, 7-е, потому что вот как бы человек должен подготовиться к тому, что в следующем измерении он уже переходит в нематериальный мир. Ну, это огромный скачок должен сделать человек, да? Из материального перейти в нематериальный. С другой стороны, в 7-м измерении, естественно, я вот как-то говорил, для нас 4-е, 5-е, 6-е измерения закрыты. Мы их не видим. А вот люди 4-го измерения, они нас видят. С 5-го измерения они нас видят. Мы их не видим. А если взять 7-е измерение, но для них наш мир выглядит совершенно вот как, скажем, они видят в целостности. То есть они видят одновременно прошлое, настоящее и будущее. А с 7-го измерения могут к нам приходить странники? Ванга была... Нет. Теоретически могут, но они уже не приходят, потому что, я говорю, у них уже совершенно другая задача. У них главное, они должны подготовиться
к 8-му измерению, и поэтому они как бы уже, ну, как бы одной ногой в другом мире находятся, да. Поэтому вот последние, так сказать, странники из последнего измерения, это вот 6-е, когда еще, так сказать, есть желание помочь нам и как-то нас подтолкнуть туда, куда надо. Это вот 6-е измерение, потому что 6-е измерение, это вот, как я сказал, это мудрость, да? Там, где уже сливается свет, любовь, которая рождает мудрость. И странники 6-го измерения, они очень уравновешены, и, ну, это такие мудрецы. Если вот вы встречаете на Земле какого-то необыкновенного мудреца, вот, скорее всего, это странник 6-го измерения. А если вот вы встречаете, ну, вот человека с такой огромной любовью, вот как Димаш демонстрирует, да, но он соткан как бы из любви, да, это вот явный странник 4-го измерения, точно так же, как когда-то Иисус. Он тоже был, то есть явно демонстрировал вот эта характеристика 4-го измерения, вот любовь, в нем это было. Сейчас Иисус находится в 5-м измерении. А вот мы с вами про агентов говорили, те, которые с минусом, отрицательные. Да. Гитлер сейчас где? Гитлер? Да. Гитлер находится между мирами. Вот тут надо понимать, что иногда, ну даже не иногда, очень часто, когда происходит какое-то сильное травматическое действие на душу, то душа не переходит в другое измерение, оно находится между мирами. И вот Гитлер находится между мирами, потому что он потерялся. Будучи здесь, он был негативно поляризован, но у него все время на него, то есть он поддавался влиянию позитивной поляризации. И то есть он в этом не мог разобраться сам. И часто у него какие-то происходили нелогичные действия. В конце концов, под конец жизни он совершенно потерялся, он уже не понимал, чего он хочет, к чему он стремится. И, ну и потом для него, конечно, была огромной травмой то, что войну он проиграл. Хотя он же был уверен, все было так подготовлено, по идее, это не просто были его слова, что когда они начали войну в июне, то он говорил, что в октябре, на 7 октября, значит, праздник Советского Союза, да, что он будет, что немецкие танки будут маршировать по Красной площади. Он был абсолютно в этом уверен, потому что план у них был подготовлен идеально, во всех деталях был разработан, и так должно было, по идее, случиться, да. И вдруг этого не произошло, и не только не произошло, а вообще войну проиграли. Для него, естественно, это было тяжелое. Он это тяжело пережил, это тоже откладывало огромный отпечаток на его психику. В результате он получил как бы удар психичный. Страх может травмировать душу? Очень сильно. Очень сильно травмирует. И я вот еще как пример приведу, чтобы было более ясно. Когда в 1945 году американцы сбросили атомные бомбы на Хиросиму и Нагасаки, я вот видел фотографии, на стенах отпечатались фигуры людей. И там фотография была подписана, это все, что осталось от человека. То есть никаких костей, ничего. Обычно вот когда вот даже какой-то пожар происходит, все
все сгорает дотла, но кости остаются человека, да? А тут после атомного взрыва не осталось вообще ничего. Отпечаток, как пепел, отпечаток человеческой фигуры. Ну, это страшно, конечно. И в этот момент вот эти души, которые там находились, они успели ведь увидеть этот взрыв. Испуг был. Да, и вот это, на это мгновение вот этот был испуг настолько сильный, что это огромная травма для души. И вот Да, эти души, не все эти попадают. души, они сейчас находятся между мирами, и ну, за ними следят, их лечат. Ну, и точно так же и Гитлер. А Гитлер тоже нуждается в лечении, причем длительном лечении. И это не так быстро все. А я вот хотела спросить про Сталина. Он же нес идею великую, он держал страну, у него был свой взгляд. Да, Сталин находится в позитивной поляризации. И еще вот интересная вещь, которую я недавно прочитал. Китайские ученые, причем ну, большое количество китайских ученых, им было поручено провести огромную работу. Они проанализировали деятельность всех выдающихся известных деятелей. Ну, Завоевать. нет, в течение всей истории человечества доступной, которые, ну, сохранились какие-то документы, там, не знаю, начиная от Конфуция, там, с тех времен, или там, скажем, Юлий Цезарь и так далее, да, Нерон. В общем, они всех этих правителей проанализировали, их деятельность, и вдруг оказалось, то есть они это очень четко анализировали в процентах. Ихние дела, то, что удалось им достичь, и то, что не удалось. В процентах они это. Вот столько процентов удалось, столько процентов не удалось. Или столько процентов это вот были хорошие дела, а столько процентов были не очень хорошие. И выиграл Сталин. То есть в конкуренции за всю историю на первое место вышел Сталин, потому что у него оказалось 80% его, так сказать, то, что он хотел осуществить, он это сделал, и это было позитивное. 80%, причем с большим отрывом от следующего кандидата. А следующий, интересно, кто? Следующий я точно не помню, но там, по-моему, не очень далеко от него был там 6-й или 7-й Рузвельт. Теодор Рузвельт. Да. Так. Вот, тоже... американский президент, который тоже был недалеко. И меня тоже заинтересовала его биография. Я прочитал, оказалось, действительно, он, ну, во-первых, интересен тем, что, по-моему, это тоже единственный случай в американской истории, он был 2 раза президентом. Да. То есть не 2 каденции, а 2 раза по 2 каденции. То есть он 1 раз был президентом в начале 20 века, а потом в середине 20 века. То есть 2 раза был президентом, и это, по-моему, единственный случай, когда кто-то вот так через какое-то время, достаточно длительное, опять избирался и стал президентом. Вот. И у него было очень много хороших идей, многого он достиг, но многого ему не удалось сделать. Вот. И что интересно, вот тут, возвращаясь к началу нашему разговору, к женскому празднику, я тут хочу сказать, что огромное влияние на Рузвельта оказывала его жена. Вот жена, она была как бы учителем его. Берегиня. Вот, да, то есть он, у него была тяга
к чему-то положительному, но как бы на поводу его вела именно жена, потому что жена была заряжена, ну то есть как бы в 100% она была положительна. И она оказывала, ну, как бы каждодневное влияние оказывала на президента. Был период у Рузвельта, когда он как бы слишком был занят работой и немножко отдалился от своей жены в смысле того, что не было времени у него общаться. И в этот момент он принимал решения не очень хорошие. Как интересно. Да. И вот тут как бы в этот момент с ним случилось то, что он парализовался. Это было как бы спасение для него. Потому что если бы вот этого не случилось, возможно, он бы мог, но еще дальше пойти не в том направлении. Но вот это остановило. И то, что когда он парализовался, он вынужден был опять, ну, близко общаться со своей женой. А, вот оно в чем. Да, и жена опять начала иметь на него вот это благотворное влияние, и вот это как бы его опять вывело на тот путь истины. И, кстати, вот это тоже в результате дало возможность ему тоже больше подумать, у него больше времени появилось, потому что не было той активности, он вынужден был сидеть, и больше тогда времени было над собой тоже подумать. И он добился того, что он сбалансировал тоже себя внутренне, он стал более уравновешенный. И я опять подчеркиваю огромную роль его жены. То есть жена сыграла такую ключевую роль в жизни Рузвельта, именно положительную. Вот, поэтому я еще раз хочу поздравить всех женщин и пожелать всем женщинам именно вот такую роль исполнять, как жена президента Рузвельта. Не только такую благотворную роль, но даже где-то вот такую, но ведущую, она его вела, она его направляла, да, в нужное русло. Вот именно вот такую роль должна исполнять женщина, и в этом ее огромная миссия женщин. Поэтому я искренне еще раз поздравляю всех женщин, всех, кто нас слушает. Желаю вам помнить о том, что вы несете в себе огромный заряд прекрасной энергии, в которой мужчины нуждаются в этой энергии, в этой прекрасной энергии, которая заложена в женщинах. Вот. Несите, помните, что в вас это есть, и именно эту энергию надо отдавать. Не только мужчинам, но и вообще окружающим людям. Женщина вообще украшает наш мир, она делает его прекрасным. Без женщины наш, да, без женщины наш мир был бы очень некрасивый, был бы неинтересный, был бы такой черно-белый. Вот, наверное, везде были бы только роботы и все. Вот. А женщина, она привносит совершенно... А вот она дает жизнь. Причем жизнь такую богатую, разноцветную. Да? Во всех цветах мы можем наслаждаться этой жизнью. Вот. Поэтому я желаю всем женщинам, и вам тоже, Айсулу, благополучия. Потому что я лично тоже благодарен и несу всю жизнь вот эту благодарность ко всем женщинам, начиная от своей мамы, которая меня в детстве воспитывала. И позже я встречал очень много на своем пути и преподавателей. И вот женщины как бы сыграли
ключевую роль в моей жизни. И вот эта благодарность, она все время во мне. И, то есть, вот эта ключевая роль женщин всегда как бы была в моей жизни и продолжается. То есть, и сейчас тоже я чувствую, что вот эту энергию женскую, которая где-то является таким мотором, мотиватором моей жизни, да? Что-то в этом духе. Поэтому вот эта благодарность во мне, она искренняя, и я вот желаю всем женщинам, и хотел бы в будущем, может быть, в 4-м измерении удастся именно, чтобы был самый главный праздник, это вот посвященный женщинам. Спасибо, классное пожелание, классное поздравление. Я к вам присоединяюсь. Всех поздравляю с прошедшим праздником. Всем удачи, любви, здоровья. Да. Ну что ж, прощаемся до следующего раза. Спасибо вам. Да, спасибо вам, Айсулу. Вот, и всем мира и благополучия. До скорого.